Всем привет! Сейчас на Фортунаре пробег 43 753 километра. Сегодня утром я наконец-то ожидаемо услышал, как у меня заскрипели суппорта. Напомню, я вам обещал, скажем так, замерить расстояние или время, через которое начинают скрипеть суппорта после их смазки. Смазку направляющих суппортов мне сделали на ТО 40 тысяч, то есть хватило, грубо говоря, на 3500 километров. Примерно как-то так. Смазка направляющих суппортов помогает, однозначно помогает, но на достаточно короткой дистанции. Конечно, это число, скажем так, не константа, она зависит от качества дорожного покрытия, от влаги и так далее, потому что сейчас весна, и я думаю, как бы это сыграло какую-то роль на уменьшение периода этого нескрипящего. Вот примерно как-то так. Всем спасибо, всем пока.